Всем привет, друзья, подписчики мои. Сегодня у нас делаем костер в трубе. Сегодня нас нет. И мы будем просто загреваться здесь. Вот эта труба, у нас и растопка. Вот. У нас мешать машины едущие. Вот, сзади школьники. Вот. Никит надышался дыма, короче, петард. Вот. Давайте поддержим лайком, друзья, подписчики. Вот, с вами Виталий Гнатюк. Жога. Так, ребят, короче, пробиваем здесь эту дырку. Заслонка уже есть у нас. Остается только руки погреть. Оставим все чеки-нырики. Видите, перчаточек нету. Бля, меня тоже, да. Снимаюсь в реале, на рил-токе. За нами уже посмотрится палево. Вот. Итак, мы заканчиваем это видео. Виталий Гнатюк, до свидания.